Добрый вечер, мои дорогие зрители, мои дорогие друзья, мои коллеги. Конечно, хотелось бы сейчас стоять, и чтобы у меня за спиной была Кремлевская стена, и я, стоя в таком строгом пальто, шапке, я бы говорил с вами приблизительно так: дорогие соотечественники. Но и без этого мне приятно всех поздравить. Нас очень много на моем канале за эти 2 года, которые фактически я заново начал мою деятельность на YouTube. Нас уже больше 240 тысяч человек. Это гигантская цифра. Я даже и думать не мог, что столько людей захотят присутствовать на моих стримах, смотреть мои стримы, слушать меня, вместе со мной рассуждать, вместе со мной обговаривать различные версии. В каких только странах нет моих зрителей. Я думаю, везде есть. Я видел множество зрителей естественно, из России, из Украины. Это удивительно, что зрители из Украины, находясь под тяжелым давлением местных властей, все равно смотрят, подписываются, комментируют. У меня очень много зрителей в Германии. Здесь гигантская диаспора, больше 4 миллионов русскоговорящих немцев-переселенцев, для которых русский язык тоже является родным языком. У меня есть зрители и читатели во Франции, в Бельгии, в Англии, в Ирландии, в Австралии, в Индии, в Пакистане, в Южной Африке, в Соединенных Штатах Америки, в Канаде. Я даже не могу перечислить все те страны, откуда смотрят «Стену Сосновского» и программу с доктором Сосновским. Я вам всем очень благодарен. Действительно, это не фигура речи. Я вам очень благодарен за то, что, несмотря на все сложности с YouTube, несмотря на то, что нужно брать VPN, кому-то можно, у кого-то не получается, кто-то не может полностью прослушать, кто-то слушает в другое время, вы все равно приходите и вы смотрите мой канал. Я вам очень благодарен. Я очень благодарен тем, кто смог оказать финансовую помощь каналу. Всегда не играет роли. То есть играет роль, конечно, когда это большие пожертвования, но в основном это абсолютно умеренные, нормальные пожертвования, которые показывают вашу заинтересованность в канале. А мне это очень важно, потому что таким образом я вижу нашу связь с вами. Вы ведь знаете, мой канал – это не новостной канал, это не официальный канал. За мной нет государства, за мной нет официальных органов. Я не подчиняюсь никому, кроме вас, дорогие мои зрители. Потому что как вы реагируете, как вы смотрите, как вы отвечаете, иногда жестко, иногда очень нелицеприятно, для меня это сигнал, который я воспринимаю как поддержку моего канала. Поэтому, дорогие мои, вас с Новым годом! Я хочу сегодня, чтобы мы не только поздравили друг друга с Новым годом, но и подвести кое-какие итоги и немножко рассказать о возможных прогнозах на следующий год. Долго говорить о том, что было и том, что будет, не хочу. Новогодний вечер, вам не до меня. Я даже не знаю, сколько вас будет смотреть это мое поздравление, этот мой в этом году последний стрим. Самый основной вопрос, конечно, это война на Украине. Мы убедились, что Европа мира не хочет.
Украина мира не хочет. Под Украиной я подразумеваю не население Украины, я подразумеваю коррупционеров, находящихся у власти, и не более того. Трампу нужна только выгода. Поэтому никакого соглашения по сценарию Зеленского подписано не будет. Мы увидим и услышим в ближайшее время ответ на нападение, на удары по резиденции президента России. Мы увидим и услышим, как будут идти дальше разговоры с Соединенными Штатами Америки, с Трампом, но это не будет никак касаться Зеленского. Донбасс, Запорожье, Херсонская область, Одесса, Николаев и Киев. Позволю себе сделать такой прогноз. Они будут в России. Обосновывать не буду. Сегодня новогодняя ночь. В новогоднюю ночь можно говорить все, и все сбывается. Я думаю, что так и будет. США выйдут из процесса переговоров с прибылью, но потерей своего руководства в Европе. Они потеряют эту свою ведущую роль, и для них это будет выгодно. Они смогут перейти, Трамп сможет перейти к своей нормальной жизни, внутренней жизни США. Зеленский в результате тяжелой болезни уйдет. Как будет протекать эта болезнь, зависит от докторов. Кто эти доктора, мы очень хорошо знаем. И даже очень хорошо знаем, какие медикаменты они используют. Тяжелая, иногда даже неизлечимая, особенно по выходным дням, болезнь ждет его. Новым президентом Украины станет не человек из Украины. Это будет некто не из тех, кого мы видели и видим на экранах телевизоров. Может быть, это будет неожиданная личность. Я уже вам однажды называл предположительно кандидатуру из Канады, украинки, которая имеет канадское гражданство, которая работала на министерских должностях и которая вполне может приехать на Украину и выступить в роли президента. Приднестровье получит защиту от России. Я не сомневаюсь, что Россия Приднестровье не оставит. Как это будет выглядеть? Новый референдум, новые какие-то договоренности. Не хочу загадывать. Думаю, что самые разные варианты возможны. Но, друзья, проживающие там, я думаю, волноваться, конечно, стоит, но вас не бросят. Прибалтика и Польша вместе с Великобританией будут создавать свой оборонительный союз. В этом году у них не совсем получилось, хотя очень хотелось бы, в особенности британцев, которые покакали везде, где только возможно, и подпортили воздух во всех возможных помещениях и пространствах не только Европы, но и мира. К сожалению, в странах Прибалтики можно ожидать наступления диктатуры националистического плана. В первую очередь это будет касаться проблемы с русскоговорящим населением, которое будет находиться все еще в очень жестких условиях, и русская проблема, так называемая, в следующем году точно не будет решена. США вступят в мелкую войну с Китаем за Тайвань. Да, будет война, она не будет названа войной, а будут жертвы, будут небольшие перестрелки. Россия будет занимать прокитайскую позицию, но входить в военное соприкосновение ни с одной, ни с другой стороной точно не будет. Но такое тяжелое состояние, по всей вероятности, придется в следующем году пережить. Война в Венесуэле во многом будет зависеть от успеха или неуспеха Соединенных Штатов Америки на Украине. Чем
быстрее Соединенные Штаты Америки выйдут из процесса переговоров по Украине и перестанут помогать Украине, тем быстрее у них будут развязаны руки для начала войны с Венесуэлой. Вести одновременно войну и там, и там. А Венесуэла – это не просто 10 судов, которые можно разбомбить и сказать, мы выиграли войну. Хотя Трамп может сказать, конечно, и так. Нет, это другое. А поэтому будем смотреть, как это будет все выглядеть. Ближний Восток затевать не буду, затрагивать не буду. Там не закончится ситуация, связанная с проблематикой Израиля и Ирана. Я предполагаю, будут новые бомбардировки и будет новое ухудшение ситуации. Венгрия и Словакия начнут процесс выхода из Евросоюза. Это уже фактически назрело, и от этого никуда не деться. В Германии будет зреть кризис власти очень острый. Коалиция будет выступать за войну, и не просто за войну. Я предполагаю, что военные части Бундесвера, некоторые части Бундесвера начнут принимать участие в неких миссиях на территории Украины. Не для того, чтобы начать войну с Россией. Нет. В головах правительственных чиновников сегодня в Германии зреет одна очень прескверная и извращенная идея. Если будет начата такая война, то часть молодежи, в особенности молодежи радикально настроенной, можно отправить на войну. А когда солдат отправляют на войну, то руководство, которое находится дома, живет более-менее спокойно. Поэтому Мерц, Писториус и вся его команда будут создавать условия, при которых молодежь будут отсылать на войны. Речь идет не только об Украине. Будет процесс сближения между АДГ, альтернативой для Германии, и ХДС. Альтернатива будет терять свою резвость и прямоту, будет становиться все больше салонной партией и в итоге превратиться в некое политическое образование, которое сможет заключить коалиционный союз с ХДС, ХСС. Это не то, чего хотят многие из моих зрителей, это не то, чего хотелось бы увидеть мне, но в этом направлении процесс уже идет. Мы находимся на пороге 26-го года, и как тут не вспомнить старый анекдот про армянское радио, которого спрашивают, скажите, а будет ли в следующем году Третья мировая война? Армянское радио подумало, отвечает, нет, войны не будет, но будет такая война за мир, что камня на камне не останется. Ну и куда же деться в новогодний вечер, в новогоднюю ночь без новых рецептов от доктора Сосновского? Многим из вас они уже, наверное, известны, для кого-то будут новые. Сегодня расскажу вам два прибамбаса. Один из моей далекой юности, молодости, когда закуски было мало, а выпивки было много. Но, как вы видите по моему состоянию, алкоголиком я, конечно же, не стал и никогда им не стану. Но юность у меня была, молодость у меня была бурная. Впрочем, это отличает нас всех. Все, кто обычно самые такие большие моралисты, говорят, не, я никогда не пил, я никогда не курил, у меня с женщинами ничего не было. А как копнешь, там такого найдешь. Ой-ой-ой. Но я ничего не скрываю. У меня все было. Итак, для закуся в моей далекой молодости мы делали пыжи. Делаются они очень просто. Это значит, что когда у нас на столе был только витамин С, сальце, винце, пивце, то надо было чего-то там, да, еще яйце, еще надо было чем-то закусывать. Мы варили вкрутую яйца, потом эти яйца разрезаются напополам,
Оттуда вынимается частично желток или даже полностью, и вот эта вот половинка яйца заполняется майонезом, который сверху очень сильно перчится. Все, выпиваете рюмку водки, заедаете пыжом, чувствуете себя нормально, и можно хорошо продолжать дальше. Но основной рецепт сегодня другой. Я вам расскажу сегодня рецепт французской запеченной рыбы. Очень вкусно. Я обожаю этот рецепт. Я вообще больше люблю мясо. Ну, у меня в семье все другие там больше предпочитают рыбу, поэтому иногда мне приходится их баловать и рыбкой. Берете филе рыбы. Оно должно быть без костей. Для этого не годится практически никакая речная рыба. Это должна быть морская рыба. Возьмите все, что угодно, начиная от палтуса, заканчивая там дорогими сортами какой-то рыбы. Может быть, самая дешевая рыба. Может быть, она не должна быть слишком сухая. Берете эту рыбу, режете эти кусочки филе, режете это филе на небольшие кусочки, там квадратики приблизительно 7 на 7, 5 на 5 сантиметров, вот приблизительно такое. Берете картофель, который режете на шайбочки, хотел сказать на шаебочки, ну, как вам будет удобно. Режете на шайбочки, берете, разогреваете вашу духовую печь, или вашу духовку, говоря по-русски. На противень вы наливаете подсолнечное масло, не жалейте, его должно быть достаточно много, и укладываете в один ряд, знаете, как рыбную чешую, укладываете эту картошечку. Сверху на эту картошечку резанный лук кольцами укладываете тоже по всей этой длине. Немножко соли сверху добавляете на всю вот эту дребедень, которую вы уже разложили на этом противне. И дальше вы, конечно, теперь раскладываете филе рыбы аккуратно по всей этой площади. Это филе рыбы немножко посыпаете резаным лучком и посыпаете тертым сыром. Теперь сверху берете перед этим, конечно, надо посолить и очень хорошо поперчить черным перцем. Когда вы все это дело сделали, вы берете либо майонез, либо сметану. Я предпочитаю майонез, поскольку я как человек, ведущий достаточно спортивный образ жизни, то я могу позволить себе иногда более калорийные вещи. Я беру майонез и этим майонезом тщательно все покрываете, не слишком толсто, в общем, ложкой или ножиком, или какой-то другой посудкой вы все это дело разравниваете. И когда вы все это готово, бах, и в печечку. Когда вы поставили это в печку, вначале на большую температуру, вы увидите буквально через 10 минут все начнет там шкварчать, как говорится по-украински. Когда вы увидите, вы будете через окошко видеть, что картошечка подрумянивается, и вот она уже выглядит как настоящая жареная картошечка. Мне уже сейчас этого захотелось. Вы попробуйте вилочкой и возьмите кусочек. Рыба уже будет готова. Как только картошка начнет приобретать хрустящий такой вот оттеночек, обычно на это уходит от 30 до 40 минут. Это готовится все очень быстро. Вы достаете все это, потом раскладываете, конечно, естественно, по тарелочкам. К этому прекрасно идет молодое красное вино. Оно не должно быть холодным, то есть, естественно, не из холодильника. Желательно, чтобы оно постояло, подышало немножко на столе. Молодое красное вино, если у вас нет вина, можете взять бокал водки. Это зависит от здоровья каждого из вас. Хорошо к этому идут еще гренки или подсушенный черный хлеб. Офигительно вкусно. Приятного аппетита. Очередной рецепт от доктора Сосновского. Друзья мои, я еще раз вместе с Кузьмой, с моим маленьким, он у нас новый, ему вот только 2 числа будет 9 месяцев. Был у нас Макс, были у нас разные, но вот теперь появился у нас Кузя. Вместе с Кузей я желаю вам счастливого, здорового Нового года. Будьте счастливы. Не покидайте мой канал, приходите ко мне. Я могу только прочитать несколько строк для Нового года вместе с Кузей. Чародейкою зимою околдован лес стоит.
и под снежной бахромою, неподвижною, немою, чудной жизнью он блестит. С Новым годом, друзья! С новым счастьем!